Стать диким зверем, не выходя из лаборатории, теперь это реальность. В мультфильме «Прыгуны» ученые создали технологию, которая переносит сознание человека в робота, неотличимого от настоящего животного. Главная героиня, Мейбл, решает испытать это на себе и выбирает тело бобра. Теперь ее задача – влиться в лесную тусовку, строить плотины и понять, о чем на самом деле думают грызуны. Классный вариант, чтобы глянуть всей семьей. Хочешь больше таких находок? Заглядывай к нам завтра.